хочу как бы поделиться опытом, как я улучшил камин. Раньше он назывался Метафайры. Сейчас это Печор, по-моему, еще что-то, не знаю что. Раньше он дров ел немерено. Сейчас он дрова ест, ну, в 2,5 раза меньше, а теплоотдача намного больше. Что я сделал? Здесь вот у нас находится дровница. Я в эту дровницу ставил вентилятор. Сначала у меня был наш отечественный вентилятор, где-то, ну, порядка, я не знаю, 600 кубов. Но я думаю, он не 600 кубов не пропускал в час, а пропускал порядка 400 кубов где-то. Этот реально где-то пропускает 800 кубов в час, итальянский. Значит, ну, теплоотдача, если газету приложить, прямо надует. Значит, купил для него я частотник. Частотник трехфазный с 220 на 380, но элементарно можно подсоединить к нему вентилятор, и элементарно можно регулировать частоту. Вот он сейчас еле крутится. Там, ну, я задаю где-то, если надо очень сильно, задаю 70 Гц. Но хватает, в принципе, и те же 50 Гц. Значит, исполнение любое. Главное что? Главное закрыть выдвижной ящик, который находится здесь, с таким же поддувалом. Оставить только поддувало верхнее. Значит, я полностью все закрыл. Даже у меня лежит лист железа. Наверное, многие спросят, а куда девается зола? Да она, по сути дела, в этот ящик-то нифига не осыпается. Ну, если раньше я тратил в сутки, наверное, ну, не соврать, вот таких вот пластиковых ящиков 3, сейчас у меня выходит вот ровно один ящик в сутки. То есть вот у меня сейчас она разгорелась. Значит, могу перекрыть все это дело. Сейчас будет чистый режим тления. Но тления пока нет, я приехал. Суть такая, надо полностью перекрыть снизу кислород. Значит, для этого я вырезал стальную пластину, и куда ссыпается зола, я просто положил эту стальную пластину. Потому что вентилятор мощный, и он все равно, как бы вы не улучшали золотник, который выдвигается, все равно будет пропускать воздух. Менял я там по диаметру жгут несгораемый, все равно мне это ничего не помогло. Регулируется только вверху. Когда все это разгорается, оставляя минимальную щелку, кислород все равно найдет, куда пройти воздух. Ну вот, как бы вот такое вот простое решение. Ну, естественно, дрова туда уже не положишь, да и много туда не наложишь дров. Я вот кладу дрова в пластиковый ящик. Значит, объем помещения у меня, я не знаю, где-то, наверное, дом 7×7 плюс 7,7 49. Ну, пускай будет где-то 30 квадратных метров. Нагревается буквально помещение с таким вот вентилятором, который пропускает порядка где-то 800 кубов в час. Ну, не соврать, с минус 15 до плюс 15 в районе
часа. Вот реально, когда температура поднимается. Раньше мне надо было камин разогревать до красна, чтобы прогреть помещение. Сейчас я его не разогреваю. Сейчас я его разогреваю, чтобы он был горячий. Тепло от него идет, но основное тепло выходит. Камин двухстенка. Я думаю, сейчас такие же камины, они и продаются, тоже двухстенка. Ну, как бы, наверное, я об этом и хотел сказать. Если что интереснее дальше, пишите в комментариях.